Сегодня я покажу вам моего мальчика. Пойдем, пойдем. Мой маленький. Мой чусуми. Это моя шляпка. Сейчас я надену шляпку. Вот такую крест и вернусь. И вот я в шляпке мальчика. Да, это верну шляпу. Что сегодня будем делать? Смотрите мои рисунки в этой тетради. Тетрадь. Тетрадь. Верхалась Муму. Муму. Тут у нас пошел комикс, как вы сами видите. Я очень много делаю комикс. Знаете, процент? Я знаю номер квартиры, в которой живу. Какой квартиры, дура? Я бомж. Я смотрю 4 дня. Ура! 4 дня дольше живу. Дальше. Я знаю, где ты живешь. Я потерялся. Помощник, помоги. Дайте, ребята, я переверну телефончиками. Это песенка такая, и зайка. Девка. Ой, что-то так, я не видела. Пони. Пони. Пони осталось. Что тут такое? Еще такой. Понялся. Киви. Там еще есть мумуши. В ВК я буду публиковать всякие мои репорсы и так далее. Где мой два блокнотика? Мой задач. Во! Так, обзор на эту тетрадку будет отдельное видео. Я это буду отглаживать. Тут у меня один рисунок показывает и ничего. Раскрашиваю иногда, когда стресс. Ну, не очень часто. Вот этот блокнотик я уже давно забросила. И знаете, это наверху очень неудобно делать. Такая вот девка. Нажимаем. Окошко. И такие модочки. А, и еще в конце. Там все в конце. Я тоже должен стараться раньше. Да, я люблю рисовать. Не знаю почему. Блин, так сложно открываться. А закрываться он легче. Ой. Первый мой рисунок. Вы мне рисовать без спешки? Смотрите. Или вот так со спешкой. Вы решаете в комментах. Японка. Буни. Ну и просто мои выдуманные персонажи. Буни обнимать. А, это я. Котик, наркотик, футболки, Гуччи. Сейчас я сфокусируется. Нет, он не фокусируется. Шляпа. То есть у меня будет парень, я назову его в честь моего парня. Простите вас за посторонние звуки, сейчас еще. Девка, не мои глазки. Если вам надо, я вам сделаю урок, как рисовать вот такие красивые глазки. Ну, если вы хотите. Понимаете, ну, у меня сейчас не до съемок практически. Вот так обзор показала на свои рисуночки. Да. Покорила меня твоя правда. Да, есть лайки, там я снимаю всякие волосы. Сейчас вернусь. И вот я уже выдумаю, что изменилось. Я это блокнот стянула. Если вы хотите, я сделаю обзор вот на эту тетрадь, потому что тут до хрена всего. Там даже есть задание. Матч с Амигос тут не устал случайно. Да, видите, то, что я до хрена рисую. Так, еще мои два блокнота. Кто хочет, я могу завести еще одну тетрадь, а потом уже в конце 2 месяцев я покажу полностью весь обзор. Вы хотите этого? Ладно, сейчас. Поскольку я надеюсь, вы полюбили эту шляпу, вот эту вот шляпу. Я буду, наверное, я не буду смотреть клипы по ЛПС до следующего лета, поскольку я уже ими не увлекаюсь, ну как, увлекаюсь, играю, но сейчас мне практически не для этого. Дай посмотрим, что у меня тут есть. Ай, камера. Я снимаю на телефоне. Всего. Ластик всякие, короче, похрен. Мой ластик стащил. Ластик. Ластик! Который мне подарила подруга. Я его украла. Вот у меня ластик. Красивый, да? И такой.
3 бэшки. Раз, два, там 3, 4. И эта машина, сейчас покажу, почему я ее себе взяла. Что я купила? Блин. У меня светится фара. Простите, тихо. И вот такой домик стоит. Тут дверь, тут дверь, вот дверь. А там есть дверь? Там нет двери. Она мне в этот домик, потому что у меня вот здесь. Там, короче, темно, вы, наверное, не увидите домик. Там-пам-пам-пам. Да, ребятушки, это не Макс, это картон. У меня здесь листья всякие. Вот ластик, который я потеряла. Короче, не буду больше паниковать. Карандашик уберу на место. Красиво этот домик. Кстати, вот мой начальник. Кстати, вот у меня тут что есть? У меня тут есть резинки. Сейчас вернусь. Вот мои резиночки. Да. Нет, не единственные. Сейчас я вам все покажу. Простите за посторонние звуки, потому что у меня тут две сестры мне мешают. Вот сколько у меня еще резиночек тут. Ракурс. Здесь хоть немного ракурс будет брать, потому что это видео уже длится уже минут 27. Поэтому мне скоро надо заканчивать видос. Но смотрите, я покажу в последний раз. Хорошо, давайте показываю в последний раз. Сейчас покажу, кто мне мешает. Здесь вы поняли, кто мне мешает и так далее. Еще видео будет по обзору моей птички. И всем пока.